Со вдохом приподнимаем руки и ноги. Лицо направлено вниз. спокойно дыхание. Выдыхаем, опускаем ноги. Сгибаем руки в локтях. Рядом крупной Вытянуть носочки и почувствовать, что мы на голеностопе и носочки будем упираться. Выдох, мы расслабим, посмотрим на потом поднимаем поднимаемся в полу кобры медленно, медленно входим, раскрываем грудную клетку, растягивая живот, не отрывая таз от пола, прижимаясь к голеностопам к вытянутые носочки, столько, сколько можно. на правую левую ступню. Ладошки дальше, ближе друг к друг другу, Вдох, подняться. Направить ягодицы вверх. С выдохом опускаем пяточки. Макушку вниз. Расслабляемся. Открываем грудную клетку. Продолжаем подниматься. Вытягиваться ягодицами вверх. Копчиком вверх. А пяточками продолжаем тянуться вниз. Голова свободно провисает. Не забывайте про подбородок, который должен подобным грудной клетке. Вдох сели, шаг левой ногой вперед, опустили правое колено, правый носочек, руки на передние бедра, фиксируем положение, так, точно в центр. Так, вытягиваем носочки и стараемся прижать голеностоп. Руки через стороны, вдох, сложили ладошки, с выдохом указательными пальцами, вытягиваемся, живот да, вытягиваемся вверх и немножко назад. Вдох, поднимается Руки через стороны и полушпагат. Пяточка. Да, либо ногу можно удлинить вперед. Полушпагат. Сантоху поднимаемся. Подпираемся на пальцы правой ступни. Ладошки вовнутрь. Делаем раскачивающие движения. Фиксируем левое колено, чтобы оставалось под прямой углом. Вперед, назад. Очень мягко. Столько, сколько нужно чувствовать. Но хорошо, если пяточка будет касаться пола. Теперь зафиксируйте положение. Левое колено прямой угол. Пяточку право опустить, с выдохом а поднимаемся вниз. Вдох поднимается в планочку. Убираем ноги назад. вдох, вытянули планку. Выдох вниз. Перекат на носочек, вдох руку кобры, прижимаемся к при веностоп, стопами стопу в пол, Ставим ступни, сгибаем, выдох собаку, левую правую, вдох по на носочек, выдох опустим пяточки, посмотрите себе на живот, вдох присели, выдох шаг будет правой, Опустили левое колено, левый носочек, поднимаем руки на переднее бедро, фиксируем положение точно вперед и вытягиваем носочек, чтобы голеностопом упираться в пол. Руки вниз, вдох через стороны, с выдохом, когда пальцами, вытянуться вверх и немножко назад. Упираемся на колено, фиксируем баланс. Вдох, поднимаемся через стороны, и полушпака или по шпага Мягко открыть, мягко потянуть сухожилие. Нижний правый. Стал поднимаемся. Хорошо подпираемся на ступню левую. Руки вовнутрь, правое колено прямой угол. Так, движение то можно поправить, сделать колено. На носочки вдох, да, прижимаемся к переностоку, прижимаем таз, раскрываем переднюю часть, выдох с обок, скажем ступной, правую ленту, вдох полняться на носки, выдох опустить пяточки и сделать позу еще глубже. На платье, выпрямляем линию спины, чтобы открыть, почувствовать открытие заднего бедра. Вперед скользим вперед, упираясь на две ступни, выравниваем линию спины, так чтобы да, примерно спина стала была параллельно к полу. По центру левая ладошка. Вдох через сторону, поднять, развернуть. целом вращение верхней части спины по направлению правой ладошки вверх. Выдохнулись. Правую ладошку. Вдох через сторону левую руку. Выдохнулись. Хорошо. Да, отодвинулись немножко назад. И сгибаем то одно колено, то другое колено остается так уже параллельно к полу. Раскрываем, растягиваем сухожилие. Почувствуйте, где идет растяжка. Мягко-мягко прислушиваясь. Хорошо. Теперь надо да, приподняться таким образом, повернуть правый носочек на 90. Положили ладошку, упираемся. И через сторону, пашу коноса раскрываем чтобы подпираться на ладошку и бедренная часть была параллельно пол. Это более глубокий выход здесь получается. Переходим в треугольник, выпрямляем колено, приподнимая таз, также руку упираемся либо в ногу, если вам тяжело, либо в Руки вдоль одной прямой. Хорошо. Руку опускаем да, и проводим пальцы на переднее бедро. Надо да, да. щипаем, щипаем, так цепляемся, пробираемся, пробираемся. И мягко на выдохе да, поворачиваемся вверх. Ну, левой груди, да, стараемся завести больше назад, лицо поднять вверх. Хорошо, освободили руку, подняли вверх, выдох опустили. Теперь по центру двигаемся и переставляем ступни. Теперь двигаемся к ноге носочек левой на 90, сгибаем колено, положить ладошку. И через сторону поднять, развернуть правую ладошку, Ветряная часть, параллельно полу, вытягиваем линию спины. Выпрямляем колено, приподнимая таз, подпираемся пальчиками на подушечках и стараемся вытянуть линию спины. Вот три С выдохом опускаем руку верхнюю, и тоже так же за спину да. пальцами цепляемся, цепляемся, пробираемся на переднее бедро. зацепились, на выдохе открыться, до открыться еще больше, освобождаем руку вверх, выдох вниз, да. меняем положение, идем к центру, поворачиваем левую ступню, прозорито падут на садок. Медленно опускаемся, руки проводим вниз, да, ладошками и опускаемся на макушку головы, Упираемся на макушку и на ладошки, пытаясь выпрямить ноги в коленях. Медленно поднимаемся, хорошо, вот так, собираем ноги, ступни, поза приседания Танасана. на ладошки, опускаем ягодицы вниз и стараемся выпрямить линию спины. Уже приподнимаем ягодицы. Поза стула. Руки забили, положили на ступни. Приподнимаем ягодицы так, чтобы спина с ягодицей была вдоль одной прямой, на одной прямой. Голова не висит, а просто на уровне шеи. четырех точках, ступня и на ладошках. И попытаемся да, приподнять ступня. Настолько, сколько получается. Хорошо, опускаемся на пол.